Ничего мы тогда не знали, нас баюкала тишина. Мы цветы полевые рвали и давали им имена. А когда мы ложились поздно, нам казалось, что лишь для нас загорались на небе звезды в первый раз и в последний раз. Пусть не все нам сразу дается, пусть дорога жизни крута, у нас до старости остается первозданная простота. Не в чьей и не в нашей власти ощутить порою ее, но в минуты большого счастья обновляется бытие, и мы вглядываемся в звезды, точно видим их в первый раз. Точно мир лишь сегодня создан и никем не открыт до нас, и таким он кажется новым и прекрасным не по летам, что опять, как в детстве, готовы мы дарить имена цветам.